Господь, мы благодарим Тебя за сегодняшний день. Благодарим, что Ты здесь. Твой Дух здесь. Ты двигаешься над нами сейчас. Хотя нас мало, как никогда. Но там, где двое или трое собрано, Ты сказал, что Ты там среди них. Мы приветствуем Тебя, Дух Божий. Царствуй среди нас сегодня. Научи нас. И спасибо за эту погоду. У нас зима задержалась сегодня. Наверное, у Тебя, Господь, были планы и причины для этого. Мы благодарим Тебя за все. И все равно благодарим Тебя за это лето, которое наконец-то пришло, или весна. Нам хорошо, нам приятно не таскаться с пальтами, с куртками и пальто. Спасибо Тебе, Господь, за все. Во имя Иисуса Христа. Весь народ Божий сказал. Слушайте, за все надо благодарить. Иногда мы привыкаем к Божьим благословениям. Но надо благодарить за все. И за лето, и за солнце, и за воздух. Вот недавно я был месяц назад из другой церкви. Парень, мальчик попал из церкви в городе здесь. Попал под машиной. И так сильно, что парализовало. Человек не слышит, не видит, по крайней мере, не видел, не слышал, не двигался. И родители должны, вы знаете, что это такое, ухаживать, и туалет, и так далее. И ребенку 10 лет, и это очень тяжело так. И меня пригласили, я пошел, и даже не дышит, потому что чтобы не дышит, но не кушает. Чтобы кушать, надо через трубочку. И тогда в такие ситуации, я молился, и мы молились, люди молятся за него. И я думал, он начал видеть, и начал слышать. Но надо продолжать молиться, чтобы он поднялся, чтобы начал ходить, и чтобы начал кушать. То есть говорят, что это кома, полукома, находится уже год или 2 года. И это тяжелая ситуация. И тогда, когда ты видишь такие вещи, человек имеет рот, не может кушать. Имеет глаза, не может видеть. Просто сидит и трубочка пропускает. Начинает понять, что за все надо благодарить Господа. Чем я лучше, не чем. Только Его милость и Его благость. Чем мы с вами лучше, не чем. Только Его милость и Его благость. И просто действительно надо за все благодарить. И все время, всякое время надо вспоминать Его благие дела. И надо славить Его за них. Но слава Богу за Дух Святой, да? И слушайте, сколько таких людей действительно кончают жизнь самоубийством каждый день, даже в этом нашем городе. А нам-то в это время, когда им может покончить самоубийством, а мне хорошо лично. Нам хорошо. А кому-то настолько плохо, что может покончить жизнь самоубийством. А мне так хорошо, что мне хочется плясать. Что мы можем делать об этом, чтобы разделить мою радость с теми, кому плохо и хуже мне. Что можно делать? Каждый из нас, который знает источник этого счастья и этой радости, надо перестать быть эгоистами. Надо стать добрым. И что это значит добрым? Быть добрым, как Иисус сам добрый. И к злым, и к добрым. И к хорошим, и к плохим. То есть и к тем, которые хотят слушать нас, и тем, которые не хотят слушать нас. Конечно, не надо навязываться людям, но нужно любить людей. А я вам скажу, все люди хотят быть любимыми. Все хотят быть любимыми, все. Не навязывать, не таскать их в церковь к нам, или в другую какую-то церковь, но просто любить их. И дать им знать, что нам не все равно о их болях, о их слезах, о их проблемах.
и чтобы хотим прикоснуться к ним, там, где они больные всего. Короче, но слава Богу за Иисуса. Аминь. Давайте опять по-семейному пущусь к вам в зал. Как у нас с вами дела-то в эти дни, выходные и так далее? Что у нас происходит? Как дела? Все нормально? Никто, ни щи, ни муж не разбил голову из-за пьянки, никого не побили на праздниках. Обычно это то, что происходит, к сожалению. Люди приходят и говорят, ну плохо. А чего? Ну праздник, мужа побили. Или сын напился, или что-то подобное. Но если обошлось, то слава Богу. Мы молимся за это, чтобы Бог хранил наших близких во время праздников. Специальная молитва, специальная молитвенная нужда. Потому что действительно без этого дьявол гуляет во время праздников, чем обычно. Так, Евангелие от Матфея, 5 глава. С 14 по 16 стихи. 14 по 16 стихи. Очень хорошее или очень хорошо известное местописание для нас всех. Но в этом месяце будем говорить о плодах и о том, как свет, который в нас, Царство Божие, который в нас, как она может распространиться вокруг нас. Весь сол земли. Если же сол потеряет силу, то чем сделаешь ее соленой? Она уже ни к чему не годна. Как разве выбросить ее вон на попрание людям? Вы свет мира. Не может укрыться. Я начал читать 13-го, да, вы заметили? Не может укрыться город, стоящий наверху горы. И зажегший свечу, не ставят ее под сосудом, но на подсвечнике, и светит всем в доме. Так, да светит свет ваш перед людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного. Вы свет мира, 16 стих. Не может укрыться город, стоящий наверху горы. А если укроется, это будет как 13 стих, как тот сол. Потому что там же написано весь сол земли. Если же сол потеряет силу, то чем сделаешь ее соленой? Она уже ни к чему не годна. Как разве выбросить ее вон на попрание людям? Вы заметили, что когда Иисус Христос ходил здесь по земле, Он сказал сперва, что я, Он, Иисус, я свет, я есть свет миру. Или я есть свет мира. Евангелие от Иоанна, 8 глава, 12 стих. Значит, тоже все такой свет мира. Мы или Он. Потому что Матфея 5 говорит, что весь свет мира. Он говорит, что мы свет миру. А вот в другом месте он говорит, я свет миру. Значит, что нам, какой из них нам верит? Может быть, у кого-то в зале есть мнение по этому поводу. Значит, Иисус все-таки есть свет мира, да? Но благодаря тому, что Он в нас, мы становимся светом для мира. Хорошо? Иисус свет мира. Но Иисуса здесь нет в мире сейчас. Поэтому мы в настоящее время свет мира. Но Иисус был этим светом мира или миру, свет миру.
Когда он здесь ходил по земле, он был светом миру. Но прежде чем он ушел, он перефокусировал наше внимание на себя. Не чтобы я смотрел на себя и сказал, о, Сандей такой важный. Без Сандея Украина не может ничего делать. Или без Сандея никто. Нет. Он фокусирует мое внимание на себе, чтобы я мог заметить, кто внутри меня живет. Чтобы я мог понять, что фокус моей жизни сейчас должен быть в том, чтобы заседать того Иисуса, который во мне. И чтобы осознавать Его присутствие во мне. И отождествлять себя почаще и по большей мере отождествлять себя с этим Иисусом, который во мне. То есть, мне уже нельзя смотреть на себя, как на просто Сандея, человека немощного, плоского, грешного. Нет, эра или эпоха, когда Сандей жил сам и смотрел на себя просто как на человека, закончилась. Теперь, после того, как я принял Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, я начинал созидать другую жизнь. Какую? Иисуса, который во мне. Это уже не я, но Иисус, который во мне. Иисус, который во мне, не может лгать или обманывать. Поэтому я строю свою жизнь согласно с жизнью Иисуса, того, кто во мне, и который призван быть светом миру. Он не может лгать, поэтому я не могу лгать уже. Я заседаю, мы это строим. И каждый день, шаг за шагом, нужно заседать Божьего Иисуса, который во мне, чтобы я понял Его разумом, и чтобы я научился жить такой жизнью, которой сам Иисус предназначен жить. Итак, Иисус послан в мир, предназначен быть светом мира. Иисуса теперь уже нет, Иисус уже ушел на небо. И Он говорит, вот теперь-то ты будешь этим светом мира, потому что я в тебе. Он поручает мне Его поручение, Его задание, Его задачи. То, что Он пришел делать на земле, теперь я должен это делать. Я это делаю. Значит, я настраивал себя и свою жизнь на то, прежде всего, чтобы мой образ жизни, мой характер отражал характер от того, для кого я живу. Чтобы мой образ жизни, мой характер, мои поступки были поступки подобные, похожие на поступки Иисуса, который пришел спас меня, чтобы изменить меня в Его образ. Чтобы люди видели меня и вспомнили о Нем. Чтобы люди видели меня и поприветствовали Его. Чтобы люди видели меня и прославляли Его. Поэтому Он сказал, чтобы ваш свет так горел, чтобы люди увидели этот свет, ваши добрые дела, и чтобы они начали прославлять кого? Отца нашего Небесного. То есть они видят мои добрые дела, и они славят не меня, а кого? Отца Небесного, потому что я Его прославляю моими добрыми делами. Однако, заметьте здесь, что 16 стих, давайте прочтем. Так, да светит свет ваш перед людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного. Скажите, пожалуйста, каким образом свет мой должен светить, сиять перед людьми? Каким образом? Свет, никто не увидит свет. У меня нету луны на лбу.
Нету тоже солнца там, хотя иногда светится. Нету внутри меня даже звезд нету. Как тогда я могу сиять? Он говорит, что да, светится ваши добрые дела, но свет миру. Как тогда я могу сиять, если у меня нету света никакого физического? Вот, он говорит, да, светит ваши добрые дела, чтобы они увидели на ваши света, чтобы они увидели не свет физический, проектор, а чтобы они увидели добрые дела. Значит, свет, о котором Иисус говорит, это свет через чего? Добрые дела. Мой свет может сиять только одним способом. Только через добро, только через любви, только через добрые конкретные дела. Каждый из нас может влиять на свой мир. Каждый из нас может повлиять на свои окружающие. Каждый из нас может менять свои окружающие. Знаете, через чего? Просто через свет, добрые дела. Через добрые дела. Но, однако, наши плохие дела делают больше антирекламы Иисусу, чем наши слова. Мы можем говорить хорошо, мы можем говорить красиво, но если наши дела и поступки противоречат Евангелию, то люди не поверят нам. Поэтому он не говорит, да увидят ваши слова, или да послушают ваши слова. Написано, да увидят ваши добрые дела. Давайте мы все скажем, добрые дела. Добрые дела, важные добрые дела. Это значит, как верующий, я стараюсь убрать из себя злость, раздражение. Это значит, я стараюсь, чтобы мир Божий заменил это место. Это значит, как верующий, я не приемлю воровство, ложь, обман. Это значит, как верующий, я работаю над собой, чтобы характер Иисуса, чтобы плоды Духа Святого отражались в моей жизни. Это также обозначает, что я делаю что-то конкретно, которое не только убеждает меня, но убеждает соседа моего в том, что я его люблю. Убеждает близкие мои в том, что я их люблю. Я делаю постоянные действия и поступки такие, которые позволяют все, кто со мной сталкивается, знать, что да, через общение с ним мне становится хорошо. А вы знаете вообще, что есть наоборот. Есть люди, с кем вы общаетесь, и вам плохо после этого общения. Есть люди, с кем вы даже не общаетесь долго, вы приветствуетесь. Может быть, они не так смотрят. Может быть, не так улыбаются. Может быть, не так говорят. Может быть, реплики не такие. Вам просто не по себе после общения с ними. Вот верующие должны быть наоборот. Верующие нужно узнавать даже после первой встречи. Верующих нужно узнавать после общения и контакта, и дружбы, или просто разговора с ними. Вот что значит быть верующим не на слова, но на деле. Еще раз говорю, да светит свет ваш перед людьми, чтобы они увидели ваши добрые дела. Подчеркните себе, что Бог сам говорит нам, чтобы наш свет светил перед людьми. Как тогда это понять, если Иисус наоборот говорит, в другом месте говорит, пускай ваша правая рука не знает, что делает ваша левая. И пускай ваша левая рука не знает, что делает правая. И когда вы даете вашу
Milostine, pускай никто не знает об этом. А тут он говорит, пускай увидят ваши добрые дела и прославят меня. Как это понять? Противоречие. Вот почему люди читают Библию и говорят, одни противоречия там. Непонятно почему. Но что вы скажете? Кто понимает это? Почему он там в одном это говорит, когда вы делаете ваши добрые дела, пускай никто не знает. То, что вы делаете, делайте перед Господом. А почему здесь говорится, да светит ваш свет перед людьми, чтобы они увидели ваши добрые дела, и чтобы человек должен делать добрые дела как образ жизни, и что он делает добрые дела так, что никто даже, он сам даже уже не замечает, что он делает. Но все равно перед людьми. Что вы думаете об этом? Молодец, дайте ему пятерку, дайте ему аплодисменты. Молодец. Умница. Он правильно говорит. Он говорит, я думаю, что он о мотивах говорил. О мотивах. Какие мотивы стоят за тем или иным поступком. Потому что кто-то делает, чтобы действительно люди видели. И чтобы люди аплодировали. И похвалили. И сказали, ну, такой хороший парень. То есть люди делают ради, чтобы он себя хорошо чувствовал. Чтобы люди его восхвалили. О мотивах речь идет. Потому что вы помните, написано, что Бог смотрит не на действия вообще-то. Действия одни и то же самые можно расценить как плохо. А одни и то же самые действия можно расценить как хорошие. Поэтому Бог не смотрит на действия, на внешнее, на видимое. На что он смотрит? На сердце. На сердце. Поэтому он говорит здесь, сделай, чтобы люди видели. А здесь он говорит, делай, чтобы люди не видели. А потому что твой мотив должен быть такой, чтобы делать действительно, чтобы никто не видел. Но то, что ты делаешь, ты должен делать для людей. Поэтому перед людьми по-любому надо будет делать. Потому что если кто-то говорит, что он любит Бога, а соседа своего и близкого своего не любит, он сам себя обманывает, написано. Поэтому придется по-любому делать перед людьми. Но надо делать перед людьми так, чтобы не покрасоваться, чтобы не сиять перед людьми, чтобы не рисоваться перед людьми. А чтобы это делать, и не помышляя об этом, и не надеясь получить что-то через это, не помышляя иметь выгоду из этого. А делая это так, чтобы Бог это только видел, чтобы сам Бог мог потом вознаградить. Вот об этом и речь. Но добрые дела нужно делать перед людьми. Нужно, чтобы люди получили эти добрые дела, чтобы они получили эти благословения через нас, чтобы люди стали хорошо от нас, чтобы они видели, что я делаю не ради хвастовства, не ради того, чтобы меня хвалили или говорили обо мне, но я делаю, потому что действительно это мой образ жизни, как сестра сказала. Потому что это моя жизнь, это моя суть. Потому что я люблю это дело. Потому что Бог меня повелевает это дело. Потому что мне хорошо, когда я это делаю. И потому что вообще-то я слушаюсь Богу. Потому что я хочу послушен быть Ему. И вы видите, один из способов, как мы можем действительно нести добрые дела и быть светом мира, это иметь свою группу. Домашнюю группу, набирать. Потому что, почему более конкретно набирать группу? А потому что много людей в мире. В мире, даже в Киеве, миллионы людей. 3 миллиона людей в Киеве. Человек в Киеве. Но посмотрите, как я могу всем делать добро подряд? Как я могу всем делать добро подряд? Поэтому Бог дает нам такую мудрость, как Иисус сам делал. Он не мог набрать все израильтян сразу подряд и начинать им делать добро. Поэтому он имел свой круг общения. Или людей, на кого он влияет, кому он передает те качества Христа, которые в нем, те качества Бога, которые в нем. Есть круг людей, кому он передает. И это его группа 12 была.
И поэтому для нас также, если мы хотим упражняться в доброте и упражняться, с кем вы будете больше сталкиваться, это с вашей группой. Поэтому желательно, чтобы каждый имел кругозор людей, кому он несет добро. Поэтому это идея, которая есть под семьей вообще. Почему Бог создал семью? А потому что человек создан быть, человек есть человек, который способен любить. Мы созданы для общения, мы созданы для любви. Он создал нас быть и объектом, и субъектом любви. Потому что много людей будет вокруг. Он это уже предвидел. Миллионы людей. Я не могу любить все миллионы сразу. Или бегать с одного на другого. Я хочу любить всех вот так сразу. Но нужно, чтобы был какой-то объект этой любви, куда я могу его полностью, отражать, выразился. Или на кого я могу больше излить эту любовь. Кому я могу больше все это описание излить. Вот почему Бог создал семью. Поэтому не женитесь на кого вы не любите, а? Это для кого еще не поздно. Надо жениться на того, кого вы любите. Потому что надо куда-то излить эту любовь. И надо задать себе этот вопрос. Смогу ли я излить любовь этому человеку на всю жизнь? Если я не смогу, слушай, возьми самоотвод. Смогу ли я любить этого человека на всю жизнь и изливать мою всю любовь ему? Я-то понимаю, что я не смогу с тем, каждому подряд, на том качестве и том, как это требуется. То есть то же самое здесь по добрым делам. У нас должен быть все равно круг друзей, как бы духовной семьи. Группа 12, или 144, или 1700, которые непосредственно получают прикосновение вашей любви, ваши добрые дела. Допустим, когда у вас день рождения, скорее всего, вас знает об этом ваша группа. Хотя у нас церковь здесь большая, у нас церковь, много людей в церкви, есть пастор Сандей, есть пастор София, есть другие пасторы. Но как бы это ни было, к сожалению, пастор Сандей не способен знать, когда у каждого день рождения. Поэтому у нас есть вот такой микросемьи, мини-семьи, где каждый имеет свое общение, круг общения, своя семья, где можно на группе выразить вам любви тех людей, которые непосредственно окружают вас. И чтобы добрые дела в христианстве, верующие, были проявлены к вам в этом определенном круге. Поэтому выгодно для всех нас иметь домашнюю группу. Не только куда мы ходим, чтобы нас учили, но должна быть группа наших, где мы лидер. Потому что, допустим, если у вас есть группа, куда вы ходите, у вас есть лидер, все благости и благословения идет этому лидеру вообще-то. Потому что он вас кормит, и вы его любите, и он получает все это. Но надо, чтобы вы тоже получили. Вам дается, конечно, но чуть-чуть. А если наоборот, если вы тоже будете лидером, и будете иметь людей, которые благодарны вам, что вы кормите им, что вы служите им, то они, конечно, тоже и будут благодарны вам, соответственно. То есть все заповеди Бога, все Божьи пожелания и слова, которые Он говорит нам, это не ради него, когда Он говорит, да будут ваши дела добрые, видны перед людьми. Это не ради Бога. Знаете, ради кого? Ради нас. Это ради меня, чтобы мне было хорошо. Когда Он говорит, любите ближнего, как самого себя, это не ради ближнего. Это ради меня, чтобы кто-то мог меня любить, как ближнего. Когда Он говорит, чтобы ваши добрые дела, делайте добрые дела, чтобы оно было видно людям, это ради меня. Чтобы когда я делаю одни добро, чтобы другие могли мне оказать добро. Когда Он говорит нам о группе
Щоб ми служили людям, как он служил, группе 12, чтобы мы служили, это ради меня. Чтобы я мог расти, чтобы мне могли оказать честь, которой нуждается каждый человек. Это ради нас, друзья. Однако, что же происходит, если я и вы просто живем как христиане, просто ходим в церковь, просто ходим в церковь. У нас нет группы, мы никому не служим, мы никому не обязаны. И я думаю, я говорю себе, я начну вести группу или начну делать добро к людям только тогда, когда мой муж покается. Или я начну быть хорошим ко всем только тогда, когда моя проблема решится. А сейчас мне, а Бог говорит, начни дарить людям эту жизнь, которую ты уже имеешь. А потом я добавлю к тому, что ты уже имеешь, и ты получишь освобождение, которое ты ожидаешь. И тогда ты исцелишься. И тогда твой муж спасется. Ты сначала начни дарить любовь и так далее. Твоя Божья логика – это то, что тот, кто сеет, жнет. А тот, кто не сеет ничего и не жнет. Так что добрые дела наши должны быть видны. Если нет, то мы живем на убыль. 13 стих, давайте посмотрим. Вы соль земли. Если же соль потеряет силу, то чем сделаешь ее соленой? Что значит, если соль потеряет силу? Имеется в виду, что тот, кто не приносит добрые дела, имеется в виду, что тот, кто не живет ради других, тот, чьи добрые дела не видно перед людьми, тот, кто не сияет, как свет, тот, кто не солит окружающий, тот теряет свою силу, как христианина вообще. Значит, смысл того, что я христианин, вообще теряется. Напрочь теряется. Потому что если соль теряет свою силу, написано, что оно ни к чему, он уже ни к чему не годится, чем выбросить его на папиране. Теперь скажите мне, пожалуйста, когда речь идет о соли здесь, о ком речь идет? Обо мне. Значит, я могу терять о верующем обо мне. Значит, я могу терять смысл того, что я верующий. Получается, что верующий может терять свой соль или соленость. Не просто полезность, но само содержание. А мое содержание, моя суть, что я спасен. Значит, если я не салют, не являюсь светом, значит, я конкретно теряю вообще содержание мое, актуальность моя. Я не верю, я уже все. Сколько таких сидят у нас сегодня в зале? Верующие теоретически, внешне я вас признаю как верующий. Может быть, даже как член церкви. Вы всегда думаете, что вы верующие. Но по определению Иисуса, верующий, который не светит, который не солит, для него не существует. Это то же самое, как соль. Однажды я это увидел. Моя дедушка, бабушка, когда я жил в деревне, там с бабушкой рос, она хранила дома, еще до моего рождения, в 50-е годы, соль, но она хранила его в таком, вы знаете, в таком месте, как, я не знаю, мокром месте, по-моему, или влажном месте, да, влажном месте. И долго. Я видел влажный соль, который вкусный еще. Но когда оно долго, в влажном месте, она однажды сказала, иди выбрось. Я говорю, как это выбрось? Соль. Она говорит, выбрось наружу. Я, ребенок, я говорю, все равно я попробую.
Нет, ни горкой, ни сладкой, как вода. Никакой, как вода. Ну, как будто бы снег. Но о таком исходе не ожидал. Оказывается, такое бывает. Никто еще не видел, да? Вы не встречали? А я вот встречал в Африке. Наверное, это возможно больше в теплые регионы. И может быть, поэтому говорили об этом. Но вот такое было. Вот как вода. Для бабушки это уже не был сон. И я сам лично выбросил. А потом неделю ходил к нему и говорил, может быть, сегодня станет вкусно. Все равно не стало. А потом я разбил его. Разбил с этим полем сам. Песком. Уже не сол давно. Братья и сестры, смотрите сюда. Там Иисус говорит не о соли. Там Иисус говорит и предупреждает меня об опасностях, которые меня грозят. Я могу быть не только бесполезным для общества, но и для него. Я могу терять соль. Это возможно, это реальность. Когда я перестаю целенаправленно сиять, целенаправленно творить добро, целенаправленно нести свет. Не дай Бог свет погаснет. И он говорит, что эта соль не только теряет соленость, но посмотрите, теряет силу свою, она уже ни к чему не годна. Давайте мы скажем, ни к чему не годна. Задумайтесь об этом. Не дай Бог, это о вас говорится. Это крест. Это самое страшное. Жить, как бы ты живешь физически, и бить, и получить шапку, или, как вы говорите, штамп, печать, что ни к чему не годно. Не дай Бог. Это страшно. Быть живым, реально живым, и уже быть ни к чему не годно. А если ни к чему не годно, знаете, что это обозначает для Иисуса? Евангелие от Матфея, от Иоанна, 15 глава. Может быть, там понятнее будет. 2 стих. Иоанна 15, 2. Всякую у меня ветвь. Кто из вас знает, что мы ветвь у Иисуса? Каждый из нас ветвь. Смотри, что говорит. Каждый у меня ветвь, не приносящую плода. Он, Бог, осекает и всякую приносящую очищает, чтобы более принесла плода. Слушайте, отсекает, выбрасывает. Если вы прочтете 2, 3, 4 дальше, выбрасывается из тела, выбрасывается из тела Христа. Соль, который не солит, он уже не верующий, мертвый. Алло, найдите свое место в Боге и начните активно служить. Это опасное место. Опасное место. Опасное место. Найди себе место. Если ты бизнесмен, может быть, ты хочешь служить финансово, так и поставь себе. Я буду служить Богу финансово. Потому что мнение, когда физически ходить в церковь или служить, ходить хожу, но физически служить, но вот я приношу плод. Надо приносить плод. Он говорит, в каждый век, кто не приносит плода, какой плод ты приносишь? Если у тебя нету финансов, наоборот, я не могу деньги давать, потому что у меня нету финансов, я не могу. Тогда приди физически, чем-то принеси плод, что-нибудь делай. Если даже не так, хотя бы под домами, собери домашние группы или что. Слишком опасно не приносить плод настолько,
что спасение можно потерять. Это значит, не попадешь в рай. Это значит, не попадешь в рай. Это вообще, тогда зачем всего этого? Так что человек, оказывается, может потерять свое спасение не только, если он грешит. Это то, что я всегда думал. Я всегда думал, что человек может терять свое спасение только если он грешит или живет в грехе. Оказывается, это тоже грех. Для Бога, значит, не приносит плода. Он насекает вообще из тела. Человек может терять свое спасение, если он вообще не приносит плода. Для Бога. Получается, что Бог умер за тебя, пролил свою кровь за тебя, ради тебя, чтобы ты жил для Него. А ты перестал жить для Него, иначе жить для себя. Ну, ман Синдарелла, дорогой. Ну, Золушка, дорогая наша. Красавица. Хочется жить, да? Любит жизнь. Ну, Золушка. Не для того он тебя искупил, чтобы ты просто себя построил хорошую, красивую жизнь. Но даже Золушка библейский эсфир, она использовала это, чтобы принести славу Богу. Если человек перестает служить, он, как соль, теряет свою силу, перестает светить, нету добрых дела через него, нету пользу, Бог его в духовном мире уже вычеркнул его имя из книги жизни. Опасное место быть. Он спас нас. Вошел внутри нас. Написал наши имена в книге жизни. Наполнил нас самим собой. Он стал нашим Господом и Спасителем. Чтобы мы могли демонстрировать его жизнь. Чтобы мы могли показать его характер. Чтобы мы могли являть его доброту, его любовь погибающему миру. Давайте преклоним голову и скажем Богу, мы хотим принести плода. Вы знаете, иногда не надо просто приносить как-то, просто еле-еле плода. Иногда надо максимально посвятить себе, максимально принести плода. Вы знаете, лично я, когда я максимально выкладываюсь для Бога, я чувствую, что я умираю вообще-то. Максимально нужно выкладываться для Бога. Хорошо, если есть свидетельство, послушаем, а потом я благословлю, мы помолимся, чтобы Господь помог нам, чтобы Он открыл перед нами двери, и чтобы мы могли действительно творить Его дело. Отец Небесный, мы благодарим Тебя за это короткое время, но такое полезное время, которое мы провели с Тобой сегодня. Спасибо, что Ты был с нами. Спасибо за то, что мы могли обновить наше посвящение к Тебе, любви и людям. Господь, я прошу, чтобы Ты дал силу и благодать каждому верующему, чтобы мы могли действительно сиять Твой свет, чтобы мы могли являть Тебя в наших делах, в наших поступках, в наших характерах. Господь, покрой нас Твоей милостью, Твоей силою и Твоей, Господь, благодатью. И мы запрещаем всякие атаки на нашу семью, на наши семьи, на наших домах. Именем Иисуса. Особенно в этот праздничный день мы молимся за защиту над нашими детьми, над нашими супругами, над нашими родственниками. Охрани, сберегай нас. И дай, чтобы мы могли все встречаться и радоваться с Тобою в ближайшие дни. Будь прославлен, Отец. Тебе слава и хвала. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: будьте благословенны, с Богом вам.